Тикают годы, даты, города. И в теплые края стремятся птицы, а мне в огне ушедших навсегда. А мне б еще разок взглянуть их лица, но высечены в камне имена. Их письма бережно храню в конверте, как ангелы за спинами у нас. Те, кто шагнул с передовой бессмертия, и книгу память вновь начнет листать, и сердце, словно птица, встрепенется. Но это лишь безумная мечта. Времен река назад не повернется. Их высечены в камне имена. Их письма бережно храню в конверте, как ангелы за спинами у нас. Те, кто шагнул с передовой бессмертия, так хочется порой вернуть весну, где небо было черное от взрывов, где мы впервые встретили войну. Весну, где все родные были живы, но высечены в камне имена. Их письма бережно храню в конверте, как ангелы за спинами у нас. Те, кто шагнул с передовой в бессмертие, их высечены в камне имена. Их письма бережно храню в конверте, как ангелы за спинами у нас. Те, кто шагнул с передовой в бессмертие. Олег, скажи, пожалуйста, как была создана эта песня? Текст мне дала наш начмед Ольга Ткаченко. И буквально перед поездкой в Крым я написал, положил на музыку этот текст. Так вот она и появилась. Это посвящение кому? Это посвящение всем погибшим во всех войнах и всем нашим погибшим друзьям на Донбассе.